Так. Може таке бути, може таке Як бути, ви? так. Та нічого, потихеньку. Ага, так. Да. А мої вам навіщо? Пошу. Мої вам навіщо документи? Навіщо порушуєте? Я нічого взагалі не. не порушував. Їхав згідно правил дорожнього руху, не перевищував швидкість, прям Швидкості їхав їхати. Швидкості мене визначали. Ну так, да, я ж кажу, їхав прям чітко, нічого не порушував. З яким куди приймуєте? Звідти і туди. Так. Брат, короче, надеюсь, я, я теперь научился разгарить на камеру хоть немного, <взвук> <казух> но надеюсь, да, не буду троить. <казух> Наступного следующий куда когда бы полиция, ты так уж будешь знать. <казух> <казух> да, да, не, дело вообще не в этом. А в я думаю, что на видео было видно, как у него тряслись руки, когда он показал документы. <казух> <Не> <казух> я давно такого не видел. Прям как довоенная штука, <пазух> понял? Он и он сначала расплылся в улыбке, а потом не понял, что с этим делать. Я поехал? Да? Да? да. да наверное, он такой, а он даже, знаешь, как бы, я вроде и не против. Почему бы и нет? Да, наверное, ну, как бы... Нормально, нормально Почему вы Короче, лайки ставим, на канал подписываемся. Да, да, да. Рома возвращается. Старый бородатый Рома, вот он. Хочу вам рассказать прикол. Один парень с командой взломали онлайн игру и мы уже неделю вытаскиваем оттуда бабки. Я думаю, тема скоро умрет, поэтому решил поделиться с вами, чтобы вы тоже успели что-нибудь вытащить. В общем, если вкратце, айтишник сделал взломанный промокод, по нему и вытаскиваем бабки. Оставляю ссылку на ролик на YouTube, он короткий, но очень полезный. Поэтому не пожалейте несколько минут и сможете тоже заработать. Переходите по ссылке в описании к этому відео і в закріпленому коментарі і починайте рубити бабки уже сьогодні. Візьміть, але на майбутнє не порушуйте і дивіться, бо це не жарт. Та я і не жартую, дівчино. Я розумію. Мат... Гарно ночі. Чому потрібно було мені включати камеру, щоб, це, камеру? щоб ця розмова Ви Включали камеру? Да я ж вам сказав. Ви серйозно, ви сказали так, і вам виписую постанову на 340 гривень. А, а Як тільки я включив камеру, Мужчина, так, дивіться, так одразу дивіться, оп, давайте, і не потрібно. Давайте, давайте почнемо з того, що я попросила напарника подивитися, чи у вас є точно страховий поліс. Напарник мені. А якщо б не було? Ну тут ще це ще, ще одна відповідальність, ще, ви знаєте? Знаю. А вже 425 гривень. Так. Я все знаю. Дуже Not знаю. От іменно. Ось що за відеозапис є мого порушення? Є відеозапис мого на відео на реєстраторі, так. <звук> Постанову. Вы, я выпущу ему. Прошу. Выпущу постанову. Я в жительке что сказала, что я не буду выпасть. ночь. А кстати, совсем же забыл, отдельно хотел сказать, если э, э, эта полицейская будет смотреть, или напарник этой полицейской будет, смотреть, или вообще полицейские будут смотреть. Короче, во-первых, напарник этой девочки, он э, прям э, нехороший человек редиска. Давайте так, времени Два часа ночи останавливают машину, он отправляет саму одну девочку, сам сидит в машине. Не прикрыть ничего, хер кто тут в машине, что тут происходит. Военное положение, как бы все не очень хорошо у нас в стране. Пиздец у нас в стране. Он среди ночи бабу саму отправил с мужиком ночью разговаривать. Но это не пиздец. Я Галя худею, если честно. С ее, с ее напарника, во-первых. Во-вторых, с... она отчаянная прям максимально. Это говорит о том, что прям вот, знаете, ну вот тут прям все думают, что тут прям пиздец как безопасно и вообще все нормальное, жизнь течет своим чередом. Остановили. Сейчас бы этот, этот мог бахнуть. Ой, блядь, я, я не знаю, как так можно, честно. Инстинкт самосохранения, блядь. Вот так вот, на нуле, блядь, просто. Теперь точно все. Здравствуйте. Ничего не порушил. Все нормально ехал. Что зачем? Шо, зачем? Шо, зачем? Знаю вас. Так если знаете меня, зачем останавливали? Машину эту не знаю. А, машину не знаете. Хорошая машина, мне нравится. У вас тоже ничего. Новая? все в порядке, живо да вроде дышу. спасибо, до свидания. ну, то есть вы, вы понимаете, да, как-то, короче, вот общение с полицией происходит вот как-то вот таким Макаром. А, а где ролики с полицией? Ну вот скажите, какие ролики с полицией? Если вот э, ты взял на глазах, короче, бахнул через двойную Сплошную, не через двойную Через одинарную сплошную Тебя остановили сотрудники полиции нарушил, Нет? Езжайте все все, все, все Весь разговор с полицией просто Рома, ролики новые с полицией будут? Заканчиваем с полицией, друзья Пора к этому привыкать С полицией мы заканчиваем по той простой причине, что вот этот вот э, фейс, э, этот э, автомобиль и другой автомобиль, неважно. В другом автомобиле будет этот фейс. Я могу автомобили менять каждый день, но когда тебя остановят, увидят этот фейс. Вот он же сказал, мы не знаем просто эту машину. Но ну, вот он остановил, он не знал эту машину, он увидел там меня. И закончилось это все вот тем, что я поехал дальше. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Не забудьте кликнуть вот сюда и срубить бабок на новой схеме по взлому онлайн игры. Пока она еще работает и ее не прикрыли. Кликай прямо сюда и не упускай возможность заработать денег прямо сейчас. Всем спасибо, всем пока.